Мода на все українське набирає обертів. Вміс, заполонили блакит на жовті стрічки на автівках, прапори на житлових будинках. Люди масово скуповують одяг із національною символікою. Це тепер така мода, що люди справді стали ширими патріотами України. Поцікавимось у Хто як. как? вважають, що мода, деякі патріотами більше стали. Думаю, що більшість людей більш серйозно стали відноситися до своєї країни. А раніше помічали таку тенденцію? Ні. Менше. Було на менше. <рештав> ну, мені ребёнок по-українськи розмовляє без проблем, да, конечно. А ви вишиванку купили? Ну, вишиванку не покупал. Пока не, над... не надо. Мені було надовність. Ну, нікакая це все ж таки не мода. Мені це все таки люди більш стали вчати українську мову, більш в школі, більш то тест в десь Виколатає українське, більш. Ну, нікакая це більш все таки Україна... українці, українці тут патріотами, все таки нашої держави, мені це більше це. Що за нато то не здраво? Все должно быть в меру. И так, и так. А что за натото, то оно тоже. Очень... Это размалеванье я, таким... я, я не, не як, я Он не як не спрямевается. Дуя на будет, людей. Я не считаю, что внешний вид это патриотизм родине. его вот только вернулась на родину и считает, что главное это как ты относишься, что ты делаешь в этой стране, как ты в другой стране в себя ведешь. Вот это и есть, наверное, патриотизм. Когда я иду в Европе, я иду и несу себя гордо. Я славянка, во мне четыре славянских крови. И поэтому и польская, и белорусская, и русская, и украинская. И поэтому я несу себя. И вот это есть внутренний стержень, вот это и есть патриотизм. А как видно, относитесь до того, до размалеванных ступев, скажем так? Ну, это все детство. Мы прошли этот путь. Но это тоже подготовка к тому, чтобы потом... Трудиться, ведь действие обозначает, насколько ты любишь свою страну. Но начинает с того, что рисует солнышко, и сами становятся как солнышко. Я надеюсь, когда будут рисовать флаги, будут помнить, что небо голубое, а хлеб именно пшеница желтый, а земля голубая. И вот это самое главное, что когда малыш, мы его знакомим с нашей символикой, это самая красивая символика небесное и хлебное. А наш Житомир не только имеет, вот мое представление о Житомире, это щитомир.